вопрос. Напомню, что накануне городские власти отчитались, что митинг по благоустройству в Нижнем Новгороде прошел хорошо. Значит, наверное, да, покрасили бордюры, вывезли много мусора, разметку на дорогах там нарисовали. Причем появился она раньше, чем в предыдущих годах. Браво, аплодисменты. Что ты? Хер перед меня стоишь, ай, гандон! Сейчас тебя в рот въебу. Гандон это ты. Сам ты гандон! Все козлы опять... Это ты гандон! Да, по обочине. Какого хера перед меня влезешь? Потому что нехуй ездить по обочине. Хуй! Я еду по обочине, чтобы такие, как ты, не перся, блядь. Пошел... Так что пошел-ка ты нахуй, правила читай, обезьяна, блядь.